прикольно. Ой, хорошо живется. На дачу. Людь, ну не хочу на дачу. Живо на дачу. Не хочу. Снова чеканутая, что стучит. Ну задрала меня эта клавка. Люсь, не хочу ехать. Все, давай, заводи машину и поехали. Не буду. Ща тресну. Все понял, иду. Ой, жареет. Снова ехать на дачу. И бубни. Да что не бубнить, Люсь? Что не бубнить-то? К Насоновым тоже приехала теща. И что? Да, Вовку нашего этого побила. Этого бездаря? Ну что ты так сразу? Что ты так сразу? Нормальный он человек, нормальный Вовка. Нормальный, лучший, душевный. Ага, блин, этот паразит задрал. Ой, да все, Люсь, прекрати со своими сплетнями. Все, пойду. Да давай быстрее, я иду заводить машину уже. Заводись! Заводись! Да вот ёшкин пень, снова сломалась. Надо снова Вовку просить, а у него свой карбюратор закипел. Ладно, Люська шубьет. Ну что, Люська, я тебе сейчас машинку подпорчу. Зачем ты мои огурцы соленые тупо не назвала? На! Говна собачьего. Все. Это что за побои мне на лобовое стекло? Тебе машинку. А нечего, а все. Все. Так ему и надо. Меньше его Люська будет на меня выпендриваться. На мои огурцы, хорошие у меня огурцы. Не покупать она меня не хочет. Пошла она лесом. Что за говно мне тут упало? Ужас. Ну ты, блин, понаезжают. Ядрить, каламадрить. Говорил я Люське. Не надо было с Динкой ссориться. Вот теперь она все помоет, будет к нам на лобовуху выливать с окна. Фу, падла. Я сегодня вообще-то как бы при исполнении. Что? Сейчас поедешь со мной в отделение, значит. Если уж на то поехали. И сына твоего возьму. Тогда я еще дома была. Да, у меня выходной. А сейчас я при исполнении, я тебя сейчас заберу и увезу. А мне все равно. Шо ты, где ты? Вообще вон в соседнем подъезде у нас развелись всякие. Да. А что? Ничего. О, Никит, привет, да. Привет. Вот, и ничего вообще нет, все замечательно. У нас подъезд вот какой шикарный-то. В соседнем у нас продают. Да, продают, смогу. Так что, а ты там покупаешь все время, да. В соседний подъезд ходишь. Молодец. Чтобы я больше
тебя здесь на площадке валяющимся с бутылкой не видела. Ужас. Светлый. Да. Ужас. Они подъезд. Фу. Валерунчик, собирайся давай, мы с тобой сейчас пойдем погуляем. Погода прям такая отличная. На улицу, а мы зайдем тогда в Макдональдс. Нет, мы в твои эти Макдаки всякие заходить не будем. Потому что ты помнишь, как у тебя животик болел, так что я не буду тебе ничего покупать. Хочу твою еду. Это ты так на меня? Ах так. Тогда я тебя сейчас отправлю к матери твоей. Будешь у нее сидеть. И вообще у меня остаешься без компьютера, без телефона. И поедешь вообще к матери своей. Потому что она работает на всех работах. Во-первых, у бабушки. Во-вторых, бабушка тебя любит, заботится, все покупает. Вообще, ты живешь, ладно, допустим, то, что мы живем с тобой в обычной пятиэтажке. Вот. Да, в обычной пятиэтажке, что мы с тобой живем. Вот, в обычной квартире мы об этом с тобой опустим вопрос. Вот. А так ты живешь у богатой бабушки. Тебе что-то не нравится? Нет, бабушка, все, прости меня, пожалуйста. Ну вот, другое дело. Теперь давай быстро одеваемся и идем гулять. А я пошла.